13 минус 3. Десять. Угу. Десять минус 2. 10 минус 2. 8. Правильно. Ой, какая Не маленькая. Не могу. Сейчас давай. 8 плюс 4. Мгм. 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 12. Молодец. 12. Угу. 12 плюс 3. 15, да? Да. Угу. Сейчас давай. 13 Минус минус 2. 11. Угу. Правильно. 11 минус 2. 11 минус 2. 9. Угу. Не, молодец. 9 плюс 4. Да? 14. Ой. 13. Внимательно. 13. Угу. Тринадцать минус 1. 13. Угу. 13. 12 плюс 2, да? 14. Мгм.
Снимаешь, да? Да. Теперь надо все снимать. Все снимать надо. Вот наша распаковка продуктов с Чижика. Крылья, молоко, яйца, это карбонат, соки, варенье, сметана, филе, сыр, морковь, рыбные палочки, пюре, лимон. Так, и это с Фикс Прайса. Буду читать книжку. И тетрад еще. Вот такая распаковочка. Дай подумаю. Такая еще. Все? Ой.